по видео понятно, о чем пойдет речь. Речь пойдет вот об этих втулочках, которые в заводском исполнении имеют белый цвет и постоянно гремят. Есть простое, недорогое, дешевое решение для того, чтобы себя избавить от этого громыхания дверных замков, а именно вот этих втулочек. И такое ощущение, что когда при езде едешь, и такое подскрипывание со стуком появляется именно вот от этих втулок. Значит, не нужно покупать в магазинах именно специальные втулочки, которые якобы отрезаны по размеру для этих замков. Достаточно зайти в автомобильный магазин, а именно для грузовых автомобилей, и купить полиамидную трубку диаметром наружно 12 мм. Отрезать ее на миллиметр по длине больше, чем стандартные белые втулки. Затянуть это все. Эта втулка не проворачивается на месте. Данной втулке уже почти 5 лет, а точнее примерно 4,5 года. Она не имеет выработок, это просто царапинки небольшие от работы, то есть замка, пластик закрывается. Никакого гремыхания и стука, и посторонних звуков от этих втулок теперь нет. Так что вот небольшой лайфхак вам, мои дорогие подписчики, да и случайные зрители. Я думаю, такие замки стоят на многих семействах Калина. Десятка, на девятке там чуть-чуть по-другому сделано, но я думаю, можно тот же самый конструктив сделать. Ну а также Chevrolet Niva Travel. Собственно, такое небольшое видео. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч.